Так, у нас сьогодні рекорд. Я бачу, у нас сьогодні рекорд банка підтримки праці нуль. У нас такого ще не було за 6 років. Жодного разу. Я вас вітаю, друзі. Поїхали. Ще одного орка подивимось. Еще одно. Давай, расскажи что-нибудь Записывай Записывай Однажды, в студеную угу. зимнюю пору Сижу за решеткой в темнице сырой Гляжу, поднимается медленно в гору Вскормленный в неволе орел молодой И шествуя важно в спокойствии чинным Орла там ведет под усы мужичок. В больших сапогах, полушубки овчином, в больших рукавицах, а сам дурачок. Вот так. А ты тебе что-нибудь а что расскажи. Да, я не знаю ничего. Ну, как это? Скажи-ка, дядя. Все эти вещи. Скажи-ка, дядя, ты в школе, что ли, не учился? Я не с Россией. А, -а, а, вот оно что. А откуда? С Молдовы. А у меня написано Россия. Почему-то. А не знаю почему. А расскажите мне какое-нибудь молдовское стихотворение. Да? Там романтики. Та -та, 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 та та Меланхолия, мелодия. Меланхолия, <с мистер Усамор. Мистер Усамор, меланхолия, меланхолия. Микудор. Ну, а стихотворение, ладно, это песня, а стихотворение. пескары. Да, не, не знаю. Не, не знаю. Плохо. Как это не знать собственных авторов? Это нехорошо. Ну да, я понимаю. Не твое. Ну, могу тебе еще одно стихотворение рассказать. Если интересно. А вы пилот? М? Пилот? Я нет, я рыбак. Или... Как... Я рыбак. Что значок у вас там. Рыбацкий. Ну, ты же не видишь, что -то. лодка, Л -л лодка. Я и думал, и там... корючок, да. думал, угу. там. Что... Какой самый большой? Э, э, Рыба э... какая? Самая большая, поймали? Ту 160. 160? Да. Туполев 160. Ого. Угу. Круто. Можем. Можем. На фурах возили, На фурах, понимаешь? Ого. Могу да, еще одно ну, стихотворение да. рассказать. Хочешь? А давайте, давайте. Свое. Давайте. Интересно. Да. И сичень не доводить до настямы, И лютый зрадник лютью на А в березні і в квітні вже і рами віконні, болем попіл попече, а в травні тихо, просто гинуть люди. Так просто, ніби з білих яблунь дим. Московські скаженіли приблуди ніколи їм не бути молодим. І травень, липень, миттю пролітають, і серпень, вересня в окопі тихо жде. Я думаю. Не хлопцы. Это я точно знаю. Что Украина вільною будет. А далее я забув, честно короче. А вас Украина все-таки? Я из Украины. Почему показывает Россия? Ну, у вас тоже показывает Россия. Ну, а почему? У вас показывает? Потому же, что и у вас. Причина та же рус... самая. Троллите русский? Троллю. Я их допрашиваю. Запрашивайте. Конечно. Да. Так, классно. Давайте. Так, троллить, давайте троллить вам. русских глупо. Они не понимают, когда их троллишь. Они не понимают сарказма, они не понимают иронии, они воспринимают все за чистую монету. И именно этим качеством русских и пользуется их власть, отправляет их на абсолютно бессмысленную, и ненужную войну. На гибель. На погибель. Ну да. А живу я в городе Харьков. Это же возле Молдовы, не? Нет, это возле России. Нет. Это в 30 километрах от российской границы. Так, они типа не взяли половину там Харьков? Они не взяли ни один областной центр Украины. Ни один. Как нет? Вот так. Я сейчас взяли в харькове же. взяли же нет какой назови донецк донецк они захватили без боя еще в четырнадцатом году донецка луганск а с боем во время войны они не взяли ни один областной центр они зашли, так в, ш... они, зашли в Подож... херсон, они зашли в херсон они зашли в херсон без боя опять таки но мы их оттуда выгнали ну, Донецкий и в Луганске были украинские войска, не В были... и Луганске были украинские войска до 2014 года. Но боев, боев за Донецк и Луганск не было. Почему? Было же? Нет. Боев ни в Донецке, ни в Луганске боев не было. Были бои за Донецкий аэропорт. В самом городе Донецк боев не было. Аэропорт это окраины Донецка. В самом Донецке боев не было. Uh, мы нас... показывали, что там эти дома разрушены. Тебе показать Харьков сейчас? Ну я знаю, что там. Я знаю. Только это наш Донецк. Мы его пытались освободить от них. Это наш украинский Донецк. Не, не наоборот. А они пытаются захватить. Вот, вот в чем между нами разница. Это они к нам пришли, а не мы к ним. Да. Ладно, удачу. Так, дуже. Ну, все, давай, пока. І от, щоб якмога менше людей було, які не розуміють, що коїться і що відбувається, і задля цього ми теж працюємо, щоб у світі було якмога менше людей. Які не знають, що відбувається. Але головне наше завдання це все ж таки підтримка нашого війська. Бо не дивлячись на те, що ми працюємо, не дивлячись на те, що блогери українські працюють. Головна сила, яка тримає Україну живою і вільною, це Збройні Сили України, це сили оборони України. Тому я вас закликаю не залишатись байдужими. Побачити ось, ось цей е, QR-код. Ступа відьмаків ЗСУ це підтримка підрозділу Sky Raiders 113-ї бригади, окремої бригади безпілотних систем, птахівництво горобця, так зване, і долучитись до нашої боротьби хоча б грошима. Також важливий наш збір на сьогодні, аж поки не одужає пані Оленка. Донечка нашого ключика, пана Віктора з Миколаєва, Віктора Чудієвича. Цей збір ви теж можете побачити в описі цього відео. Ну, і якщо ваша ласка, то вже підтримуйте військо. Бо о, військо, військо теж. От бачите, головне військо. А, бачу, в нас підтримка праця змінилась на 250 гривень. Ну, це вже, це вже добре, друзі, це вже добре. І дуже вам дякую. Дуже вам дякую, Олександр Різник. І Сергій Скрипцов. Дуже вам, друзі, дякую. Хотів сказати, що тут, що тут нуль, але вже не нуль, але вже не нуль. Дякую вам, дорогенькі. Орків сьогодні вже ми не побачимо. Вибачте. Пепсикола, вона ж газована, тому іноді такі прикрі моменти трапляються. Я за них дуже вибачаюсь. Орків ми сьогодні вже не побачимо. Я бажаю вам всім скучної тихої ночі. Воякам обов'язково живими неушкодженими. І підтримуємо військо. Будемо жити. Тимченко Ігор Анатолійович, дякую, братику. Дякую, побачив.